Друзья, всем привет! Где-то месяц назад я делал обзорчик про YouTube Coin, где нам давали 100 монеточек на халяву. Вот. Сегодня хочу поговорить об этом проекте. Вот. У них здесь сейчас акция идет, она закончится через 13 часов. Вот. Тут написано, что нужно активировать кошелек, и получить можно будет 100% бонусных токенов на любую покупку. А с 20 января для активированных, верифицированных аккаунтов будет доступен майнинг UTS. Вот этой вот монетки, YouTube Coin. Для тех, кто не в курсе, если кто первый раз смотрит, здесь можете ознакомиться. Здесь нам за регистрацию дадут 100 монеток бесплатно. Вот. И 31 января 2018 года YouTube Coin выйдет на биржу и будет торговаться в паре с UTS BTC и UTS Ethereum. Вот, смотрите, люди уже инвестируют сюда. Видите, сколько? Участников уже 944 тысячи человек. И курс на сегодня, он, видите, $0,5. Тут почитаете, тут все написано, как что получить. Давайте перейдем в кабинет. Смотрите, я вот как-то забыл, вот сделал обзорчик, потом что-то забыл, мне не до этого было. Вот, а потом я увидел видео на ютубе, и там люди уже выводят эти вот YouTube коины. Вот у меня тут есть, 1500, считай, да, где-то 1500 YouTube коинов. Люди выводят уже эти на кошельки себе. Вот смотрите, если, например, вот у меня сейчас на балансе 1499. Давайте их скопируем, вывести, вставить. Вот эквивалент в долларах, видите? Считайте, что у меня сейчас $749. И это все у меня, все это на халяву мне досталось. Здесь можно выводить на эфириум кошелек. Вот здесь видео, я его посмотрел, внимательно посмотрел. Там все подробно, ясно, там даже маленький ребенок поймет, что, как, куда, что, где прописывать, как и где. Короче, все подробно здесь расписано в этом видео, как и куда нужно выводить. Но выводить у нас только смогут те люди, которые верифицируют свой кошелек. Я вот, например, вывести его еще вот не смогу его вывести, потому что я не верифицировал. Чтобы его верифицировать, нужно здесь пополниться на $10. Сейчас у меня просто нет лишних денег, все у меня сейчас в проектах, но сейчас вот обязательно только начну выводить и обязательно верифицирую свой кошелек, эти $10 кину сюда, обязательно выведу эти монеточки, потому что сами подумайте, 10 я вкинул, а выведу 749, в каком я плюсе буду, также. Так что я говорю, если даже не верите, можете вбить, вот, YouTube Coin, скопировали, и на YouTube в поисковую строку вбейте, и вам там выдадут видео, выберите и посмотрите, что люди уже реально выводят. Я сам вот увидел и офигел. Сначала не придавал-то как-то значения. Дали монетки, все. Ждал там вот когда 31 января, потом посмотрим. А сейчас уже видите, как движуха какая пошла. Смотрите, кто не знает, вкратце быстренько расскажу, что здесь есть задание. Как можно эти монетки, помимо того, что нам за регистрацию дадут 100 монеток, как нам еще можно будет получать халявные другими способами. Мы можем сделать репост в ВК, можем сделать репост в Твиттере, пост в Одноклассниках, пост в Фейсбуке, подписаться на YouTube канал, снять видеообзор о платформе YouTube CoinBiz, разместить вашу реферальную ссылку в интернете, регистрация на сайте Clixbox, добавить видео ВКонтакте, создать пост в Instagram. И вот, видите, здесь за вот это ваши выполненные действия вы еще можете получить вот столько вот, помимо того, что дают нам 100 монеток за регистрацию. Здесь вот было, раньше вот я когда только зарегистрировался, я выполнял, было вот сейчас по 6 написано,
А мне тогда давали по 10. Вот за видеообзорчик я тогда снимал, отправил. Мне дали 1000 вот монеток. А сейчас уже, видите, дается 600, потому что цена подросла уже. И уже приближается время к выходу, как на биржу они выйдут. И все. И они уже уменьшают. Потому что чем раньше вы начнете собирать, тем лучше же будет для вас. Потому что завтра, послезавтра, может быть, уже не такая будет цена, а уже еще раза в 2 сократят, уменьшат, и еще меньше будет. Тем более вы это все действие, если сделаете, вы получите эти все монетки на халяву. А потом, когда верифицируете свой аккаунт этот, вы сможете потом вывести больше суммы, чем эти 10 долларов. На много раз. Так, в рефералах, вот реферальная ссылка. Здесь вы найдете свою реферальную ссылку. Вот, здесь она трехуровневая. Вот, 13, 8 и 3%. Можете приглашать рефералы. Вот, также они будут выполнять действия, также вам будет засчитываться эти бонусы. Здесь майнинг, уже можно эту монетку майнить, но тоже это только для верифицированных вот пользователей. Вот тут написано, как верифицировать аккаунт. Нажимаем. Вот у нас для верификации аккаунта вам необходимо единоразово купить UTS монет на сумму от 10 долларов. Вот вы 10 долларов будете пополняться, и вам же эти монетки, на эти 10 долларов, вам еще монетки к вашей сумме, которая у вас будет, количество монет, еще добавится на 10 долларов монеток. Нажимаете пополнить. И вот, нас перекидывают на страничку оплаты. Здесь выбираете платежную систему, например, Яндекс. Вот, 10, надо заплатить комиссией 10,65. Вводите e-mail, все, продолжить, и дальше все уже просто. Пополняете, вам на эти 10 долларов еще накинут монеток. Вы с одной стороны и монеток себе прибавите, и с другой стороны верифицируете свой аккаунт. И после верификации тогда уже вы сможете выводить. Нажмете вывод, все, какой у вас там будет баланс, сюда сумму вот, будет у вас там, вводите сумму, все, здесь у вас пропишется эквивалент в долларах, сколько у вас там будет, 100, 200, 300, 500 монеток, и все. И здесь у вас будет доступен вписать кошелек. И потом нажмете вывод. Как и где взять кошелек, все здесь в видео в этом, здесь все это подробно, до всяких мелочей это все здесь рассказано. Посмотрите видео и все, и по чуть-чуть там все это сделаете. Заведете кошелечек, все там по порядку, и потом кошелек впишите сюда. Да, вот на видео, которые я в ютубах смотрел, деньги, вот эти вот монетки приходят не сразу, где 4, где 5 дней, где 7, но они приходят. Самый главный смысл в том, что они приходят. И все, когда они поступят к вам на кошелечек уже, на эфириум кошелек, вы там уже, они у вас там будут в монетках. Вы хотите, ждите, пока вот стартует биржа, вырастет цена у них, вы их потом сможете подороже продать. А нет, захотите уже сразу там, когда они на кошелек поступят, вы их можете сразу продать эти монетки и забрать уже сразу денежки. Это уже будет дело ваше. Ну вот, на этом обзор я буду свой заканчивать. Кому информация была полезна, поставьте пальчик вверх. Вот, подписываемся на канал и не забудьте нажать на колокольчик. А так, до встречи, друзья, пока.